Сегодня 6 января 2024 года, канун Рождества, сочельник рождественский. В 12 часов наступит Рождество. Мы затопили сегодня камин, ждем гостей. Приготовили вот кофемашину. Это у нас такой вот светильничек. Всех поздравляю с Рождеством, который наступит ночью. Вот мы накрыли такой стол. Желаю всем только самого хорошего, чтобы 2024 год был лучше, чем предыдущий 23 год. Всем добра, счастья и всего самого наилучшего.